Вот, наконец-таки я настроил веб-камеру. Всем привет! Сегодня я покажу 4 камина на телевизор. Пишем камины на телевизор. Мне очень понравился вот этот вот первый камин. Сейчас сделай этот Новый год вкуснее. Открой яркие впечатления. Вот такой вот хороший, красивый камин. Это первый камин. Сейчас покажу вам второй камин. Так. Вот первый был только что. Вот второй камин. Вот такой вот. Вот третий камин. И вот последний, четвертый камин. А сейчас небольшая рекламка. Реклама. Сейчас. Секунду. Skillbox. Выберите любой курс. Целых 624 целых 130 любых курса. И за это вы можете создавать игры, красиво делать разные картинки в фотошопе, а также много чего. Выбирайте любой и начинайте заниматься скиллбоксом прямо сейчас. Всем пока-пока. Все камины будут в описании. Это вон там. Кстати, я впервые снимаю через Бандиком. Ну что ж, всем пока-пока. Ставьте новогодние лайки. Стоп. Ну все, мы закончили. Ставьте новогодние лайки, новогодние подписки. Подписывайтесь на мой новогодний ТикТок. И новогодние колокольчики не забывайте ставить. Всем пока-пока. Все ссылки будут в описании. Также я добавляю игру и мой ВКонтакте. Всем пока-пока.